Эти, просыпайся, мне нужно отвезти тебя в детский сад. Цветочек, я давно проснулась, только ты знаешь, я потрогала свое лицо, и мне кажется, у меня какие-то красные прыщики появились, очень противные и больнючие. Ой, неправда, Эти, у тебя какие-то красные прыщики. Ну ничего, ты же не на свадьбу идешь, а в садик можно и с прыщиками сходить. Давай, одевайся скорее. Эти, я уже переоделась, ну ты где? Цветочек, а прыщики точно маленькие? Ай, какой ужас, какие огромные красные прыщи! Эти, да перестань, мне мама сказала тебя в садик отвезти, я в школу опоздаю, пойдем давай. Цветочек, я не пойду никуда, такая страстная, что мне малыцы скажут, фу, прыщавая. Эти, ну давай я тебе замажу твои прыщики, бежим скорее в детский сад. Сейчас, чуть-чуть и ничего не будет видно. Ой, спасибо, Цветочек, прыщиков и правда не видно, я опять самая красивая. Да ты всегда самая красивая, пойдем быстрее в детский сад. Давай руку. Ой, у тебя и на руке вскочил какой-то красный прыщик. Давай другую руку. На руке? Да что это за прыщики такие, Цветочек? Я, наверное, чем-то больна. Я боюсь. Эти, ну хватит уже прикидываться, вставай. От прыщиков не умирают. Давай пойдем в детский сад. На руке не страшно, не на лице же. Ой, какая-то сестренка несострадательная, бедную больную в садик повела. Пойдем уж, что? Пранкста, привет, я тебе Эти привела, принимай. Привет, Цветочек, хорошо. Сегодня я присматриваю за малышами в детском садике. Пойдем, Эти. Ой, Эти, а что у тебя за красный прыщик такой на руке? Я не знаю. Ой, Эти, а у тебя еще и на лице появилось 3 прыщика. Что это такое? Опять появились, они с утра были, мне Цветочек их замазала, а они вот такие опять появились, и не знаю, что это такое. Оставайся тут, я сейчас сбегаю за медсестрой, что-то тут не так, прыщики какие-то. Эти, съезжай быстрее, я тоже хочу с горки съехать. Ой, фу, какие у тебя прыщики некрасивые. Ты что, лицо не умываешь? Вот это от грязи у тебя все. Мне мама так говорит, не будешь умываться, будешь вся в прыщиках. Ну вот, я так и знала. Умываюсь я, по 100 раз в день умываюсь, я не грязнуля. Это я не знаю, чем-то... Апти! Будь здорова, Эти, не болей. Ой-ой, теперь ты тоже в красных прыщиках. Я? Тоже в прыщиках? Ребята, бегите, эти прыщиками тихаются. Ребята, Эти, ну ты что наделала? Это как это прыщиками тихается? Эти, ты что? Ты зачем прыщиками тихаешься? Ну-ка не тихай. Нельзя, ротик закрывать надо, посмотри. Сестренка у меня заразила какими-то прыщиками красными. Что здесь происходит? Говорила маме, не хочу в детский садик. А если у меня такие появятся, я буду же страшная, как своя сестренка. Ну спасибо тебе, страшная, как моя сестренка. Апти! Апти! О-о, извини, сестренка. Да ничего, будь здорова. А что случилось? Я тоже теперь вся в красных пятнышках. Эй, воспитательница, у нас тут ЧП. Все какие-то пятнышка красных. А эти на всех чихают прыщиками. А потом другой каждый начинает прыщиками чихаться. Что делать-то, что делать-то? Ребята, малыши, помогите, смотрите, что у нас происходит. Апси! Ой, Лил Прэшес, прости. За что, Бэби Соул? Ну, тут как бы это, видишь, в каких я прыщиках? Теперь ты тоже в таких. Вот, проходите, пожалуйста. Эти, иди сюда, покажи медсестре свои красные прыщики. Что такое? Они все уже в красных прыщиках. А если я стану такая краснопрыщиковая? Медсестра, пожалуйста, расскажите мне, что случилось с моими малышами, как я их родителям отдам. Вы посмотрите, какие они все в красных пятнышках, все в красных прыщиках, все такие страшненькие. Интересненько, все, и правда. Ну-ка, посмотрим. Угу. Так, тут все понятно, и здесь все понятно. Ой, малыши. Что понятно? Медсестра, ну не тяните. У всех ваших малышей ветрянка. Вирус такой. Очень быстро распространяется воздушно-капельным путем. Достаточно чихнуть, и все. Как следующий уже в красных прыщиках. Ну что ж, у вас эпидемия. Садик закрываем на карантин. А всех малышей нужно обработать зеленкой. В
Что? Это как это обработать? Не надо нас никуда обрабатывать. Ребята, бежим! Нас хотят как-то обработать. Мама, позвоните моей маме. Ух, детский садик. Мало того, что прысиков натихали, так еще и обрабатывать чем-то хотят. Я больше в садик не пойду. Помогите! Стойте, да стойте же вы все. Я вас только чуть-чуть обработаю. Это не больно, ребята. Ну... Не надо меня обрабатывать, не надо. Я сейчас с красными прысиками, а они хотят, чтобы я была с зелеными. Я не хочу быть как Халк. Стойте, а ну стоять. Ой, ну хоть тебя-то я поймаю. Вас все равно нужно обрабатывать. Да, малыши, это же просто зеленка. Это не больно. Смотри. 1, 2, 3, 4, 5. Фу, ну вот, одна есть. Ребята, кто следующий? А ну стоять. Все, что ли? Мне было только чуть-чуть щекотно. И все, ребята, это не больно. Даже не щипит никак. Зато я теперь зелененькая. Я хочу быть красненькой. А надо быть зелененькой. Иди сюда, иди. Оп. О-о, меня поймали. Уже 2. Малыши, кто следующий? Ага, поймали и разрисовали. Всем привет. Эйти, пойдем домой. Ну, здравствуйте. Привела с красными прыщиками, забрала с зелеными. Пранкстер, что у вас тут происходит? Почему эти... И все остальные малыши в пятнышках. А это потому, что ваша Эйти где-то заразилась ветрянкой, пришла в садик и пошло-поехало. Один чихнул, второй чихнул, один чихнул, второй чихнул. Так все и покраснели. А сейчас я всех догоню, и все у меня позеленеют. А как же я? А я тоже могу сначала покраснеть, а потом позеленеть, что ли? Как же я в школу-то ходить буду? Эйти, может, ты в садике пока поживешь, пока не выздоровеешь, а? В садике? Ну, не знаю. Апчи! Я что, тоже красная теперь, да? Нет, цветочек, видимо, ты ветрянкой уже болела, а тот, кто болел, уже не заражается. Но бывает, конечно, исключения. Так что жди, может, к вечеру прыщики и появятся. Вот так, ребята, пойду дальше ловить моих красных малышей, чтобы сделать их зелененькими. В нашем саду эпидемия ветрянки. Карантин. Ребята, а вы болели ветрянкой? Вас тоже мазали зеленкой, и вы были такие сначала красненькие, а потом зелененькие. Как наши лол-малыши. Ага, я надеюсь, что только лол-малыши будут красненькие и зелененькие, а на старших куколок это не передастся. Я надеюсь, что я уже болела. Пойду маме позвоню, спрошу. Ой, как не хочется мне заболеть этой противной ветрянкой. Ну что, ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на канал Даринелка Игрушки и смотрите новые мультики. Пока-пока. Эйти, пойдем домой. Я тебя дома зеленкой накрашу. Посмотрим. Может, и у тебя прысики до вечера появятся, как доктор сказал. Тогда и я тебя накрашу. Пока-пока, ребята.